Информационные итоги конца недели. Далее подводим на Freedom. Здравствуйте, это «Наше время». Меня зовут Михаил Баранов. И сегодня важно знать о таком. Путин не хочет мира и пытается затянуть войну против Украины. Президент Зеленский заявил, Россия избегает переговоров и наращивает военный потенциал. Кремль планирует увеличить армию еще на 100 тысяч солдат. Литва, Латвия и Эстония окончательно разорвали энергетическую связь с Россией. Балтийские страны синхронизировались с сетью Европы и больше не зависят от электроэнергии из РФ. Отныне мы достигли полной энергетической независимости. Период политического давления и шантажа наконец-то закончился. Дружба на крови. Ким Чен Ын пообещал Путину продолжить поддержку войны против Украины. Северная Корея, несмотря на большие потери среди своих солдат, отправит в Курскую область дополнительные войска. Российская армия не прекращает попыток прорвать украинскую оборону. Больше всего штурмов захватчики проводят на Покровском направлении. Как ВСУ останавливают атаки при поддержке артиллерии. Репортаж Freedom с передовой. В будь-яку погоду їдемо, коли треба, і вдень, і вночі, тобто, коли треба, тоді виїжджаємо. Предложенный Украиной план победы может быть основой для стратегии президента США Дональда Трампа по завершению войны России против Украины. Об этом Владимир Зеленский заявил в интервью для британского вещателя ITV News. Ми ж писали це. Мы писали это в плане победы. Фундаментальные документы были подготовлены Украиной. Они могут быть основой для плана Трампа с Украиной. Безусловно, без Украины не может быть никакого плана. Желательно, чтобы план Трампа включал присутствие также и Европы. В формуле мира прописано, что такое справедливый мир для Украины, основываясь на международном праве. Любой план, если он принесет 20%, 30% от базиса, от справедливого мира, это нормальные шаги вперед. Но я уверен, что мы не можем говорить о справедливом мире, пока зло не наказано. В течение этой недели российская армия применила для ударов по мирным городам Украины более 1200 авиабомб, почти 750 дронов и больше 10 ракет различных типов. Президент Владимир Зеленский считает, что этому есть три причины: обход России западных санкций, высокие цены на нефть и недостаточное количество дальнобойных ракет и беспилотников у ВСУ. Глава украинского государства также поблагодарил западных партнеров за уже предоставленную помощь и призвал их больше инвестировать в украинский военно-промышленный комплекс. Российское военное производство, которое обеспечивает такой террор, держится на трех вещах. Это схемы обхода санкций, без которых у России не было бы критически важных компонентов, высокие цены на нефть, которые было бы правильно снизить, и недостаточное количество наших дальнобойных ракет и дронов. Владимир Зеленский, президент Украины, в Телеграм. Ким Чен Ын заявил, что Северная Корея продолжит поддерживать Россию, несмотря на большие потери армии КНДР на фронте. Кроме того, он пригрозил увеличить свои ядерные силы, чтобы противостоять военному сотрудничеству США с Южной Кореей и Японией. Об этом сообщают официальные СМИ Пхеньяна. Тем временем южнокорейская разведка утверждает, что в прошлом году КНДР отправила тысячи своих граждан на строительные работы по всей Российской Федерации, чтобы заместить нехватку рабочей силы, спровоцированную полномасштабной войной против Украины. И это нарушение резолюции Совбеза ООН. Также Институт изучения войны в своем последнем отчете пишет, что Москва может предоставить Пхеньяну беспилотные и ракетные технологии в обмен на участие северокорейских войск в боевых действиях в Курской области. Южнокорейские источники недавно сообщили, что Россия вывела северокорейские войска с поля боя в Курской области в середине января 2025 года. Возможно, для отдыха и восстановления или для переосмысления того, как Россия использует эти войска. Институт изучения войны считает, что Северная Корея использует войну в Украине в качестве испытательного полигона для своего собственного военного потенциала из отчета Института изучения войны. Россия продолжает наращивать военный потенциал, и это подтверждает, что Кремль не заинтересован в переговорах или длительном мире с Украиной. Такое мнение озвучили в Американском институте изучения войны.
Аналитики Центра напомнили, что в январе 2023 года экс-министр обороны Российской Федерации Сергей Шойгу объявил о создании 14 новых военных дивизий. Такие планы свидетельствуют о том, что именно Москва заинтересована в активных боевых действиях. Кроме того, российские официальные лица и госмедиа часто подают войну против Украины как часть более широкой конфронтации с Западом, подчеркивают в Институте изучения войны. Напомню о том, что российский диктатор Путин готовится не к переговорам, а к продолжению агрессии. Ранее заявил и президент Украины Владимир Зеленский. Он подчеркнул, что россияне увеличивают свою армию более чем на 100 тысяч военных. – 64 боевых столкновений произошло на фронте за сутки. Подробнее о ситуации на передовой далее в сводке Генерального штаба ВСУ. Торецк Донецкой области продолжает оставаться под контролем сил обороны Украины. Фейк о якобы захвате города понадобился россиянам, чтобы отвлечь от собственных потерь в Курской области. Об этом заявил спикер оперативно-стратегической группировки войск Хортица Виктор Трегубов. Он также подчеркнул, что в Торецке давно идут тяжелые городские бои, но ни о каком контроле россиян над городом речь не идет. В то же время российские оккупанты попытались установить на одной из шахт Торецка свой флаг, но у них ничего не вышло. По словам бойцов бригады полиции «Хищник», один из захватчиков поднялся на верхушку шахтерского оборудования, но не успев развернуть флаг, был снесен сбросом с дрона. Позже эту позицию накрыла украинская артиллерия. Сейчас противник имеет большой дефицит, особенно в строевых частях, специальных подразделениях. Это уже чувствуется, поэтому по всему фронту мы отмечаем 3-5 раз меньше атак и наступательных операций. Тем временем в Харьковской области россияне не прекращают попыток переправиться через реку Оскол. Силы обороны Украины нанесли удар по противнику и уничтожили российских оккупантов. Об этом сообщает оперативно-стратегическая группировка войск Хортица. Также на Купянском направлении захватчики пытались продвинуться к украинским позициям в районах Богуславки, Петропавловки и Загрызова. Увеличилось количество атак агрессора на Лиманском направлении, вблизи населенных пунктов Зеленый Гай, Новосергеевка, Ямполевка и Новолюбовка. На Краматорском продолжаются бои в районе Часового Яра. Наибольшее количество атак отбили украинские защитники на Покровском направлении, возле Елизаветовки, Променя, Песчаного и Дачного. Путин ставит задачу полностью захватить в ближайшее время Покровский сектор, считая, что именно это будет плацдарм для последующих наступательных операций на Краматорск, Константиновку, Славянск с разных стратегических пунктов. Это не только Покровский, но и Торецкий, это из Часового Яра. То есть сейчас задача стоит 3 сектора продавить и дальше развивать наступательные операции. Но Покровский является главным. Там генерируется до 80 тысяч войск противника. Да, действительно, в последние дни он уменьшил количество атак, но пытается действовать именно целево. Но больших успехов нет. Но мы уничтожаем большое количество противника. Даже с учетом уменьшения атак, они бывают более массовыми. И, соответственно, потери врага, они примерно в таком же формате. А партизаны движения АТЭШ обнаружили российскую нефтебазу в Смоленской области. Этот НПЗ участвует в обеспечении снабжения войск агрессора в приграничных районах РФ. Как отмечают партизаны, ликвидация подобных объектов нанесет серьезный удар по снабжению российских войск в приграничных районах Белгородской, Воронежской и Брянской областях. Особенно критично это сказывается на Курской области. Почти 850 тысяч военных потеряла российская армия с начала полномасштабного вторжения в Украину. По данным Генштаба ВСУ, за минувшие сутки силы обороны ликвидировали 1460 солдат РФ. Также удалось уничтожить 11 танков, 20 боевых бронемашин и 24 арт-системы. Кроме того, украинские военные сбили 83 беспилотника и сожгли 127 единиц автомобильной техники противника.
Линия дронов. Так будет называться новый проект, который должен кардинально усилить бригады сил обороны. Об этом в Facebook написал министр обороны Украины, назвав инициативу революционной. По словам Рустема Умерова, в рамках проекта пехота и БПЛА объединяются в одну ударную систему. Это позволит формировать зону глубиной в 10-15 километров, где противник не сможет двигаться без потерь и предоставит пехоте постоянное воздушное прикрытие. Министр также заверил, что это кардинально изменит тактику боя и даст ВСУ значительное преимущество. Почти 900 тысяч евро на беспилотники и антидроновые средства для ВСУ собрали в Литве. Там уже в третий раз прошла акция солидарности в поддержку Украины. По словам организаторов, сумму собрали за неделю, донатили граждане и бизнес страны. 2/3 средств направят на приобретение БПЛА и антидронов литовского производства, еще 1/3 на закупку оборудования, которое производит украинский ВПК. Страны Балтии отсоединились от российской электроэнергетической системы, которая работала еще со времен Советского Союза, и синхронизировали свои электросети с континентальной Европой. Теперь энергетические объекты Литвы, Латвии и Эстонии запитаны через литовско-польскую линию. Кроме наземного соединения, государства Балтии объединены с Северной Европой морскими маршрутами Литва, Швеция и Эстония, Финляндия. К 2030 году в планах построить еще одно наземное сообщение между Литвой и Польшей, предназначенное для торговли. Синхронизация электроэнергетической системы стран Балтии с континентальной европейской системой успешно завершена. Это исторический момент, знаменующий окончание долгого пути для Литвы, Латвии и Эстонии. Отныне мы достигли полной энергетической независимости. Период политического давления и шантажа наконец-то закончился. История свершилась. Мы подключаем страны Балтии к нашей континентальной европейской электросети. Линии электропередач с Россией и Белоруссией демонтируются. Эти цепи линий электропередач, связывающие вас с враждебными соседями, уйдут в прошлое. Это и есть свобода. Свобода от угроз. Свобода от шантажа. Чем меньше европейцы будут зависеть от России, тем скорее удастся обеспечить надежную безопасность всей Европе. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский в вечернем обращении. Он поблагодарил Европейский Союз за поддержку Украины и поздравил страны Балтии с отключением от российской энергосистемы. Москва больше не сможет использовать энергию в качестве оружия против балтийских государств. И это также значит, что Европа стала еще более целостной. Именно такого курса мы все в Европе должны придерживаться и дальше, все на континенте. Это касается, в частности, стран Центральной Европы, тех, у которых до сих пор есть договоры с Россией. Надо больше работать с Америкой, НЛГ газ, нефть. Надо больше работать с нашими партнерами в соседних странах с Евросоюзом в этом регионе, чтобы импортировать необходимую энергию. Кавказ, Ближний Восток, Северная Африка. Чем меньше будет зависимости европейцев от России, тем скорее удастся обеспечить надежную безопасность всем в мире. Я поздравляю наших друзей Литву, Латвию, Эстонию с сегодняшним достижением. Важно, что Польша помогает, и это снова и снова доказывает. Сотрудничество между нами всеми – это независимость каждого из нас. Я благодарен Евросоюзу за поддержку нашего региона, нашей общей безопасности. Также вместе нужно давить и на попытки России использовать свои танкеры, свой флот против нас, против всей Европы. Война России против Украины доказала, что Европа должна быть независима от энергоресурсов из РФ. Об этом заявил Дан Йоргенсен, член Европейской комиссии, ответственный за энергетику и жилищное хозяйство. Во-первых, самостоятельность Европы лишает Кремля рычагов давления на государства Запада. А во-вторых, такие шаги, как синхронизация стран Балтии с европейской сетью, создают условия для снижения цен на электроэнергию в регионе. Синхронизация поможет всему региону достичь большей интеграции энергетических систем. В результате будет легче декарбонизироваться, стать более конкурентоспособными. Мы должны стремиться к снижению цен на электроэнергию, потому что это поможет не только промышленности, но и нашим домохозяйствам. Дан Йоргенсен, член Европейской комиссии, ответственный за энергетику и жилищное хозяйство.
Евросоюз должен рассмотреть полное торговое эмбарго в отношении России. Об этом заявил президент Эстонии на своей странице в социальной сети X. По словам Алара Кариса, Брюссель должен еще больше укрепить свою независимость и полностью прекратить импорт российских энергоносителей в страны ЕС. В Европейском Союзе отреагировали на принятие в Грузии новых репрессивных законов. Правительство страны все больше отдаляется от демократических стандартов, говорится в совместном заявлении главы дипломатии ЕС Каи Каллас и еврокомиссара по вопросам расширения Союза Марты Кос. Тему продолжим в материале. Проводить демонстрации в Грузии станет сложнее, а за критику представителя власти можно будет попасть в тюрьму. 6 февраля парламент Грузии, в котором нет оппозиции, принял ряд репрессивных законов. Документ в тот же день подписал и Михаил Кавелашвили, легитимность которого как президента не признают грузинская оппозиция и европейское сообщество. Теперь под угрозой наказания протестующим нельзя перекрывать мосты, железнодорожные пути, магистрали, тоннели и определенные муниципалитетом транспортные узлы. Также запрещается принимать участие в акции, которую потребовали прервать полицейские. Увеличиваются штрафы и сроки ареста за неповиновение сотруднику полиции или его оскорбление, несоблюдение правил митинга, блокирование административных зданий. Из публикации Пейпа Катули в Телеграм. Грузинская власть все дальше отступает от демократических стандартов. Об этом говорится в совместном заявлении главы дипломатии Евросоюза Каи Каллас и еврокомиссара по вопросам расширения Евросоюза Марты Кос. В Брюсселе призвали грузинские власти приостановить новые меры. Грузинские власти прибегли к тактике запугивания и насилия, чтобы заставить замолчать несогласных. Мы призываем грузинские власти освободить всех журналистов, активистов и политических заключенных, задержанных несправедливо. Мы призываем власти обеспечить диалог со всеми политическими силами и представителями гражданского общества. Из совместного заявления Верховного представителя ЕС по иностранным делам и политике безопасности Каи Каллас и еврокомиссара по вопросам расширения ЕС Марты Кос на сайте Евросоюза. В Совете Европы также выразили обеспокоенность в связи с решением правительства Грузии отказаться от корректировки закона об иностранном влиянии. В 2024 году грузинский парламент принял закон о прозрачности иностранного влияния, российский аналог закона об иноагентах, на фоне многотысячных протестов, критики оппозиции и международных партнеров. В оппозиции предупредили, что Грузия неизменно движется к авторитаризму российского типа. ПАСЕ в Страсбурге приняла специальную резолюцию насчет Грузии. В апреле переостановится мандат грузинской делегации, если грузинская мечта не назначит новые выборы. Это абсолютно новый, так сказать, подход в международных отношениях, что кардинально меняет абсолютно все до сих пор отношения. Да? Впервые в международном документе появился прямо, что должны назначить в стране новые выборы. Это значит, что никто не признает результаты выборов, которые были в прошлом году. И единственный выход из этой ситуации – новые выборы. Уровень дипломатии в Грузии невысок. И те государственные институты, которые должны проводить выборы, такие как избирательная комиссия, суды и правоохранительные органы, должны реагировать на какие-то нарушения. К сожалению, из-за недостаточной независимости этих институтов существуют значительные риски того, что выборы будут сфальсифицированы и сманипулированы различными способами. Поэтому для Грузии очень важно существование независимых местных и международных групп. С 28 ноября в Грузии продолжаются массовые депортации. Главная причина – решение властей страны приостановить переговоры о вступлении в Евросоюз до 2028 года. Протестующие требуют проведения новых парламентских выборов, возобновления переговоров о членстве Грузии в Евросоюзе и освобождения задержанных на митингах. В Сербии продолжаются протесты. Митингующие заблокировали мост в Белграде и дороги по всей стране, чтобы почтить память 15 погибших вследствие обвала бетонного навеса на железнодорожном вокзале. С момента трагедии прошло 100 дней, а протесты стали символом борьбы с коррупцией в Сербии. Помимо студентов, которые основали движение, к митингам присоединились многие другие граждане страны. Мост через реку Сава в сербской столице был заблокирован в течение 7 часов. Ключевые дороги в Новом Саде парализованы на 3 часа, а в Нише протестующие блокировали пункт оплаты за проезд по автомагистрали.
Надежда есть, пробуждается новое движение, в людях видна новая сила и энергия. Я надеюсь, что им удастся довести до конца все, что они запланировали, и мы, конечно же, будем здесь, чтобы поддержать их. Мы здесь главным образом для того, чтобы поддержать студентов и их просьбы, а также всех остальных, кто к ним присоединился, чтобы те, кто вернул нас в палеозойскую эру, вернулись в прошлое, не называя имен. И к другим важным темам дня. Китайское судно с мазутом и углем потерпело крушение недалеко от Сахалина. Сухогруз получил пробоину и сел на мель вблизи российского порта Невельск. Сигнал об аварии поступил в ночь на 9 февраля. На борту судна находятся 20 членов экипажа и 56 тонн дизельного топлива, 706 тонн мазута и 1000 тонн угля. МЧС России утверждает, что утечки топлива в море не зафиксировано. Насколько критична пробоина, пока неизвестно. Дональд Трамп планирует заключить сделку с Ираном о сохранении безъядерного статуса. Об этом пишет The New York Post, ссылаясь на комментарий, который журналисты издания получили от президента США в прошедшую пятницу. Трамп не раскрыл деталей своего плана, однако заявил, что отказ Тегерана от ядерного оружия необходим для остановки конфликта с Израилем, заявляют в The New York Post. Как именно Белый дом будет вести переговоры с Ираном, американский лидер также не уточнил. Хамас освободил еще 3 заложников в рамках режима прекращения огня с Израилем. Они провели в заключении почти 500 дней. Перед тем, как передать пленных Красному Кресту, боевики демонстративно вывели их перед ликующей толпой. Израильская сторона негативно отреагировала на инцидент и пригрозила ответом. Больше расскажет Никита Скобликов. В рамках режима прекращения огня между Израилем и террористической группировкой «Хамас» боевики освободили еще 3 израильских заложников, которых захватили при нападении 7 октября 2023-го. По данным Цахал, это 52-летний Эли Шараби, 56-летний Ахад Бенами и 34-летний Ор Леви. В плену у «Хамас» они провели 491 день. Перед передачей Красному Кресту боевики вывели их на сцену. Заложники выглядели изможденными и бледными, пишет The Times of Israel. Шокирующие кадры, которые мы увидели сегодня, трогают все наши сердца и добавляются к живой и горячей памяти о 7 ноября 2023 года. Государство Израиль с серьезной озабоченностью смотрит на неоднократные нарушения Хамас и с еще большей озабоченностью на состояние 3 освобожденных заложников. Это не останется без внимания. Это сообщение было передано посредникам и будут приняты соответствующие меры. Согласно достигнутым договоренностям, Тель-Авив должен освободить 183 палестинца, содержащихся в израильских тюрьмах. Как сообщает The Times of Israel, 18 из них приговорены к пожизненному заключению. Очень многие из этих преступников, из этих террористов, они отбывали пожизненные заключения, и у них, да, то, что называется, кровь на руках. То есть они были не административные правонарушения совершали, а убивали израильтян. Относительно этого есть большая критика в израильском обществе, при том, что Биньямин Нетаньягу, надо отметить, он последовательный сторонник освобождения палестинских заключенных в обмен на израильтян. Несмотря на провокации Хамас, режим прекращения огня между сторонами продолжается. Соединенные Штаты Америки в лице президента Дональда Трампа серьезно настроены разрешить конфликт на Ближнем Востоке и восстановить уничтоженный войной сектор Газа. Для этого, по словам Трампа, Тель-Авив передаст контроль над Газой США после окончания боевых действий, и Вашингтон будет отвечать за демонтаж неразорвавшихся бомб, другого оружия, а также за разбор разрушенных зданий. Это, с одной стороны, очень прагматичный подход бизнесмена, который любит заключать сделки, ровно так называется его книга в 80-е годы «Искусство сделки». Да? И, видимо, самые сложные сделки вызывают у него невероятный адреналин, а здесь нет сомнения, что урегулирование палестино-израильского конфликта — это, видимо, один из самых сложных вопросов в мире. Второе — это то, что Трамп считает, что нет ничего святого, да, включая границ.
47-й президент США также предлагает временно переселить палестинцев из сектора Газа в соседние страны. Иордания и Египет уже раскритиковали такое предложение. Не все согласны с Трампом и внутри Соединенных Штатов. Впрочем, аналитики говорят о том, что противостоять ему в этом вопросе будет сложно. В области внешней политики существует гораздо меньше ограничений на то, что может делать президент США. Поэтому даже концепция того, что США каким-то образом будут вовлечены в дела Газы, и согласно американскому законодательству, Конгресс не так уж много может сделать, чтобы остановить его, чтобы помешать президенту США добиться своего. Дональд Трамп всецело поддерживает право Тель-Авива на защиту от агрессии. В прошлом месяце его администрация отправила Израилю партию бомб весом 2000 фунтов, поставку которых ранее приостановил бывший президент США Джо Байден. Теперь же Вашингтон одобрил продажу Израилю вооружений на сумму почти $7,5 миллиардов. В этот список входят ракеты, бомбы и другие виды оружия. Войска России не прекращают накапливать силы на Покровском направлении в Донецкой области. Чаще всего в атаку идут штурмовые группы. Скопление живой силы фиксирует украинская аэроразведка, а артиллерия наносит удар. Подробнее о работе реактивного артрасчета на одном из участков Покровского направления в материале наших корреспондентов. Покровское направление – самый сложный участок фронта в Донецкой области. Здесь силы украинской обороны ежедневно отбивают десятки российских штурмов. Так, по скоплению живой силы противника работает реактивная артиллерия. Бойцы говорят, российские оккупанты используют тактику небольших пехотных групп. Свои продвижения в основном осуществляют через посадки і лісополоси. Зараз за наявності у нас достатньої кількості дронів, то вони використовують погану погоду. Це туман, погані погодні умови. Це дощ, туман, сніг, коли наші дрони не дуже комфортно нам літати. И в цей час вони малими группами просуваются, накопичиваются. Сегодня погода облачная, а значит можно ждать штурмов. Артрасчет в режиме ожидания. И так, говорят артиллеристы, они дежурят круглосуточно. В любую погоду їдемо, коли треба, і вдень, і вночі, тобто коли треба, тоді виїжджаємо. Вскоре разведка дает координаты цели, и бойцы выезжают на позиции. Отработав по координатам, расчет быстро собирается и покидает огневые точки. Ведь ответный огонь может начаться в любой момент. По приезду на позиции сразу маскировка реактивной системы. Украинская артиллерия создает много проблем для российских военных. Они несут большие потери в живой силе, говорят защитники. Поэтому оккупанты постоянно ведут охоту на экипажи украинских РСЗО. Аби виявили, де ми стріляли, або стоїмо. Я думаю, що аби вони не пожаліли і ні одного. Таке було, що нас виявили і почали по нас працювати, але ми встигли откуда поїхати. Нам удается узнать о цели, по которой работали украинские грады. Это большое скопление пехоты. Информация о том, какие потери понес противник, появится позже, после проведенной разведки. Сами же бойцы уже давно не считают пораженные цели. Здесь не до этого. Зараз дуже часто на цьому напрямку ми виїжджаємо майже кожен день. Ракети непогані, доволі так прицільно попадають. То я задоволений, що можна працювати, можна сказати, з тилу. Не теряя времени, ребята готовят боевую машину к следующему выезду. И подолгу здесь ожидать не приходится, ведь Покровское направление – это бесконечный цикл боевых задач. В пятый раз Украина принимает участие в играх несломленных. В Канаде состоялась церемония торжественного открытия на крупнейшей спортивной арене Ванкувера. Украину на соревнованиях представит самая большая команда – 35 ветеранов и военнослужащих.
Традиционно участники игр несломленных будут соревноваться в плавании, в волейболе сидя и баскетболе на колесных креслах, сообщает Генеральный штаб ВСУ. В этом году добавились зимние виды спорта – горные и беговые лыжи, сноуборд, биатлон, скелетон и керлинг на колесных креслах. В целом организаторы ожидают участия более 500 представителей из 25 стран.